Кто уходит точно уже у вас? Ну точно Петряк, Соболь, Кулач, уже вы знаете, даже в другой команде, это сто процентов. Денис, уже вы знаете, тоже сто процентов. Вероятность ухода Форестера еще есть, потому что есть много спроса, но если подойдет, опять же, генеральный директор правильно сказал, устроить и его условия, и клуб, вопросов не будет, никто его держать здесь не будет. Сто процентов наши футболисты это Кабаев, Влад, Черноморцев. Я думаю, достаточно серьезное приобретение. Атакующий игрок фланговый. Хороший объем делает, хорошая скорость. Очень техничный. Как на мой взгляд, даже по этим тренировкам, что я сейчас вижу. Есть Лунев Максим, с которым уже подписан контракт. Очень техничный, скажу, даже глядя на него и бразильцев, ну ничем не уступает в этом плане. Плюс скорость сумасшедшая. Молодой парень тоже 98 -го года, данные по первым тренировкам, я пострел, но ну, очень талантливый парень. Это сто процентов два бразильца, Леонида и Силос Силас, которые уже подписаны. Один опорный полузащитник, второй может как на фланге сыграть под нападающими, то есть атакующего плана игру. Подпишем того же Чеберка. Пусть он не так много сыграл за Днепр, там 14 игр всего, но я думаю, что у него все в его руках и ногах. Будет зависеть очень много от него, от его работы, от его отношения. Но я надеюсь на то, что это наше усиление будет однозначно. Потому что сезон длинный, вы знаете, вот как у нас вот во втором круге получилось зимой, когда люди начали получать травмы, пропускать игры. То есть было не так-то все и хорошо. Поэтому взяли сюда этого парня. Надеюсь, будет достаточно получать игровой практики. Саша Сваток, центральная зона, если уйдет тот жирафа, то... Нужно все равно как-то... Остаются Пилявский, у которого полгода еще аренды, Слава Чечер вот на год продлили. А так больше то и нету. Молодые наши, Шершень, Заименко парня берем с дубля посмотреть внимательно. А так Сваток уже есть тоже. Поэтому надеемся, что эту зону закрыть тоже. Скачергин это он в Днепре провел достаточное количество игр. Забил, на мой взгляд, 5, по-моему, или 6, если не ошибаюсь, мячей в чемпионате. Поэтому такой он больше в оттяжке нападающий. Будем пробовать, возможно, и впереди чисто, чисто центр форварда. Парень техничный, тоже быстренький. Хорошо умеет обыграть на квадратном метре, пробить, исполнить. Вратарь Андрей Лунин. По крайней мере, сейчас в нашем чемпионате из всех молодых это один из самых перспективных, я думаю, вратарей, которые есть.